Макс! Макс! Максюш, иди, давай поздороваемся со всеми. Иди сюда. Максюша! Оставь Джамала в покое. Оставь Джамала в покое. Ну зачем ты его за хвост дёргаешь? Ну не тяни бедного за хвост. Ну что ты такой зараза-то, а? Маленький. Ты где такой зараза маленький? Иди, давай поздороваемся со всеми. Максюша, скажи, я Максюша? Не такой я, скажи. Да? Ты такой зараза, такой маленький зараза. Да? Ты такой, скажи, вот такой плохой. Мальчик такой, плохой мальчик. Подпишись на меня тоже, хорошо? Почему всем тут так важно на кого-то подписываться? Что за приколы вообще? Максюша! Максюша! Там просят нас на кого-то подписаться. Подпишемся? Максюш. Максюш, я не косточка твоя, чтобы меня грызть. Максюш. Максюша, я не твоя косточка. Смотри, давай. Скажи всем привет. Всем привет, скажи всем привет. Я такой классный, как сыр колбасный. Да. На, грызи, грызи, грызи свою лапу. Лапу свою грызи, грызи свою лапу. Грызи, я такой классный, как сыр колбасный. Больно. Макс, ты меня поцарапал. Ты в курсе? Ты такая зараза, Макс. Максюша, ты зараза. Ты в курсе? Всем привет. Доброе утро даже. Так, всем скучно тут сидеть. Жопы пищи не показывают, тити не показывают, да? Скучно тут со мной сидеть. Людям. Мальчикам особенно тут скучно со мной. Когда тут есть всякие красивые девочки с упругими попками. Да, Максюш? Максюш? Максюш, это соседи, не смотри так. Доброе утро. Привет, тигрица с Инстаграма. С какого Инстаграма? Мне нравится розовый. Я ненавижу розовый. Виктор, привет. Терпеть не могу розовый. Здравствуйте, здравствуйте. Девушка, что тебе показать? Мне ничего не надо показывать, просто общайтесь со мной. Мне скучно. Как настроение? Настроение, ну, такое себе. Ах,
Золотофиоль. Привет. Такие имена прикольные. Или не имена, я не знаю, как там никнейм. Откуда живешь? Я из Чебоксар, Чувашская республика. Я люблю плей хард арену. Ты Чебоксар что? Ой, фу, Сновчика что ли? Плей хард арену он любит. Что-то здесь не так. Плейхард Арена в моем городе находится. Женя, админ. Доброе утро, как настроение? Все хорошо, спасибо. Женя, админ. Нет, тигрица, я живу в Москве. Откуда ты про Плейхард Арену знаешь? И откуда ты про меня знаешь? Мне уже страшно. Всем доброе утро. Ты же рекламировала его. Я его не рекламировала, я его просто отмечала у себя в Инстаграме. Вот и все. Ну, точно не рекламировала. Рекламирует его по-другому, я просто отмечалась. Максюш. Максюш. Максюш, иди ко мне. Ну и все, все пропали. Никому ничего не интересно. Мама, я женюсь. Подпишись на меня. Зачем? Я не умею подписываться. Как здесь подписываться? А, все, нашла. Еще. США ломает Казахстан. Но я не с Казахстана же. Доброе утро. Простой. Как дела? Все хорошо, спасибо, твои как? Доброе утро, красавец. Доброе утро. Потихоньку. Очень рада за тебя. На самом деле, я так спать хочу. Банда гангстера. Банда была. Откуда ты? Я с Чебоксар. Всю ночь не спала. Есть такое. Откуда нашла такую красивую? Максюш. Как жизнь молодая? Да какой молодая, старая уже. Спцы начинаю. Спасибо и вам хорошего дня. Я уже все старенькая. Мне 23. Старенькая.
23 года уже. Старенькая, старенькая. Старушенция. Еще чуть-чуть и сыпаться начну. Замуж никто не берет, никому не нравлюсь, парни нет, все. Смысла нет. Максюш, иди сюда. Джама, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Давай покажемся всем.